Привет, ребята, привет, княженцы. Всем привет, мы сегодня, я не один, сегодня с вами Вовчик, знакомьтесь. Сегодня с вами Вовчик. Ребята, ну ладно, чуть подальше поставлю, а то будет разговаривать что-нибудь слишком много и слишком упорно. Значит, Колесниковы. Нет, замолчи, замолчи. Замолчи. Так, потом, попозже включим его. Потому что, знаете, просмотры Колесниковых, вот именно последнюю серию, вот не то, что последнюю серию, плеяду серий, мне почему-то напомнили вот именно такой диалог, как бы диалог сам с собой. Ну ладно, ребята. Короче, тема новогодних подарков, она продолжает быть животрепещущей. Леха, наверное, понял, что на этом можно словить фишечку, хайпа, словить немножко, да. Ну, много просмотров, много комментариев пишут. Не комментарии, не есть, знаете, половина таких, ну, как сказать, лайтовых для него, там, да, в чем-то Леху там корят, там, не такой подарок, не так купил и все прочее. Вот сегодня обо всем про это поговорим. Значит, ребята, я был настолько шокирован, вот не то, что шокирован, я, конечно, знал в роликах, но видел по роликам, что Виталинке, как бы это, вот эта кукла купленная там, да, не особо понравилась, там, да, хотя Леха изначально хотел купить вообще часы там, да, часы, говорил, часы там тебе купить, эта кукла не особо понравилась, но судя по тому, что вот из последнего ролика, где девочка заболела, представляете, ребенок болеет, лежит там, да, тут, значит, Леха врывается в комнатень, там, да, будет ее, вот спрашивается, во-первых, как бы, зачем класть девочку на диван, там, где все шумят, и где свет горит, почему ее нельзя положить, пойти в отдельную спальню, дать ей лекарства, там, да, там, не знаю, там, сказку прочитать, там, заходить к ней, лобик трогать, температуру, вот, и все прочее. Тут, значит, опять шоу устраивает, опять шоу. Ведь я уверен, что, типа, ведь будут писать комментарии, он все про это знает. Значит, ребенок спит, будет и сует ребенку эту игрушку, которую, да, предварительно сломали, этого пупса, которого Леха подарил. Причем, что до этого какой-то был пупс, ну непонятно, для кого этот пупс, это, блин, знаете, как это, наверное, двухлетнему купить, да даже двухлетнему это уж поздно, этого пупса, вот один годик, когда сам малыш ползает по полу, вот ему такого уж пупса дай его, да, чтобы они вдвоем ползали, вот это самое то там, да, тут, значит, Виталиночка, ну хотела какую-то другую игрушку, там собачки были, они там смотрели, там, да вообще, можно много купить сейчас игрушек, сейчас благо с этим нету проблем, в детский мир заходили, любую игрушку покупай, но купить вот пупса первый раз, его поломать, при этом другие дети в него играли, там, да, это у Виталинки, вроде как день рождения, там, и ее должна быть игрушка, играли другие, причем уронили ее, ну ладно, короче, не про это. И купить опять же такую куклу, даже не дело не в кукле, в том, что ребенок, значит, болеет, лежит, там, да, температура, там, ну, видать, плохо, там, может, температуры нет, не знаю. Это, ну, суют эту куклу, Леха ей, эта кукла ей нафиг не нужна, ей надо спокойствие, чтобы ей не трогали и дали человеку поспать. Да. Зачем эту куклу сувать какую-то вообще? Вот. Ну, видно было сразу, что она ей не особо эта кукла понравилась. Потом, конечно, взяла ее, но сначала она даже вообще лежит на ней, лежит кукла, она даже не понимает, где она находится, потому что сам понимаю, куда плохо, то какие-то могут быть куклы, там, еда и все прочее. А хочет, чтобы тут просто тупо полежать, знаете, как бы, когда организм лежит во сне, там, да, он восстанавливается и все прочее. Ну ладно. Короче, вот прям просто вот любой ролик его включаешь, день рождения, пожелания для именинницы. Значит, всех собрали, значит, вот каждый там всегда у них высказывает свое поздравление на днем рождения, с праздником, с каким-то и прочим, да. Но почему вот среди всех вот этих поздравлений нет того, что, знаете, например, сам Леха, Светка, как, то есть, где ребенка поздравляешь, там, ты начинаешь его обнимать, целовать, там, ты мой любимый, мой хороший, там, да, как бы, это такие вот какие-то поздравления, так бы, да, можно так поздравить дитя, там, да, вот подарить какую-то мелочевку, там, машинку, там, финтиклюшку маленькую, но при этом, там, в воздух начать кидать, там, ну, вот я имею в виду подбрасывать, там, да, целовать, обнимать, там, как бы, все это так сделать, но время, чтобы шло, как бы, от души, от сердца, как бы, все вот эти было переполнение чувств, и тогда будет просто по-другому это смотреться. Тут же как-то все какое-то, знаете, типа соблюдение этикета. Давай ты говори, ты говори, ты говори. Это, ладно, это значит поговорили, потом, значит, подарки. Опять. Я не понимаю такого юмора, почему надо было подарки
прятать. Тут это я вот спрячу в шкаф, это я спрячу под комод, это под вещи, там, да, а вы давайте ищите их. Но если вы уж спрятали, тогда зачем говорить, чтобы они искали? Если Леха сам говорит, ты поищи там, а ты поищи там, да, ну где в этом логика? Ну если хотите, поздравьте, положите новогодние эти подарки под елку, положите, все подошли, наоборот, красиво, дети ночью, как бы ночью родители, как обычно, вот, ну, не знаю, как вот мне, например, и всем там, ну, многим, я так думаю, что детям, то есть, ну, в новую новогоднюю ночь, там, даже не только новогоднюю ночь, новогодние праздники, кладут под елку подарки, говорят, Дед Мороз принес подарки, там, да, и ребенок утром просыпается, бежит к елке, сломя голову, там смотрит, ищет, ой, сверток, конфеты, там, и все прочее, там, да, а тут ищи там, ищи сям, давай, как бы, ну, вот знаете, как бы, вот как бы из этого всего получается как-то вот так вот, как я уже говорил, что вроде как ты разговариваешь, ну, сам с собой разговариваешь, и получается вот такая штуковина, не поймешь кого слушать, и все прочее, короче, получается вот так, винегрет, да, давай, Петюню, Вован, мы закончили с тобой. Все, ребята. Короче, продолжаем дальше смотреть. Всех с праздником, с наступившими уже. Чтобы все на здоровье, счастья, терпения, благополучия вам и вашим детям. Ну и все, ребята. Я пошел снимать суп с плиты. Ты готовлю диетический сейчас, короче, на худение, на диете. Всем до новых встреч. Всем пока.